Дуб, который скоро рухнет. Он стоит и скрипит. Вот здесь вот слышно, как видите, надкололся. То есть внутри там ничего нету, наверное, пустота. И он от ветра уж скрипит. Может, в этом году упадет, может, в следующем. Хотя в этом, наверное, ветра будут сильные. Скрипит он сильно. Слышите? Ветер дует и раскачивает. Хотя дубы крепкие. Но